Здравствуйте, с вами Ирина Воловик. Не так давно я делала настойку из сосновых шишек. Вот она выглядит уже таким образом на сегодняшний день. А учитывая то, что шишки сосновые, они являются отличным средством против простудных заболеваний, ангины, кашля. Также очень хорошо можно использовать и как профилактическое средство, чтобы поднять иммунитет и просто не болеть данными болезнями. И возникает вопрос, как же быть с детками. Деткам же не дашь вот это средство, которое спиртовое. Можно сделать мед или сироп из шишек. И я этот мед делаю без термообработки. Это гораздо полезнее, чем нежели сварить варенье. Шишки предварительно помыла и нарезаю их, перерезаю пополам и еще примерно на 3 части. Шишки нарезала и уложила в банки. Накладываю примерно 3/4 всего пространства банки шишками и заливаю медом. Каждый раз говорю о том, что мед должен быть натуральным. Полная баночка. Накрываю крышкой. Банку оставляю на столе при комнатной температуре. И есть одно но. У ребенка может быть аллергия, поэтому мед ему ни в коем случае нельзя. И вы это должны знать. Можно ли вашему ребенку мед или нельзя? Что тогда делать? Также насыпать примерно 3/4 баночки нарезанных сосновых шишек и засыпать их сахаром. Также закрыть крышкой и вместе с этой банкой оставить на столе. А через сутки я вам покажу результат, какой будет. Наступил следующий день, и я вам еще не сказала, что нужно периодически вот так вот взбалтывать, чтобы мед не осаждался внизу в банке на дне, и чтобы происходила лучше вытяжка. Мед стал жидкий, намного жиже, чем был. И я слегка разбалтываю, а это с сахаром. Во-первых, стало меньше. И это естественно, потому что сахар это все-таки не мед. Это медом можно плотно залить, а сахар он сыпучий. И вот он тоже собирается на дне. Хотя тоже смотрите, сколько жидкости выделилось из шишек. И тоже нужно этот сахар разбивать время от времени, чтобы он весь потаял. И получается вот такой мед. Очень пахучий. Пахнет, прям открыла банку, пахнет шишками, сосной. Я больше в комнате держать не буду эти банки. Я их сегодня поставлю в холодильник. Потому что у нас сейчас очень жарко. И я боюсь, чтобы ничего не забродило. Поэтому я ставлю сегодня в холодильник. И мед будет дальше настаиваться. Перед употреблением нужно будет процедить. Но заранее я не процеживаю. Я оставляю навсегда вот шишки здесь. То есть не выбрасываю их. Допустим, нужно будет на день, на два. Процежу через ситечко, а остальное так и стоит у меня в холодильнике, в банке именно с шишками. Как его употреблять детям? Это я делаю для детей. Можно, конечно же, и взрослым его принимать. Детям можно давать с 3-летнего возраста. Начинать нужно с маленьких доз, как я всегда говорю, потому что, во-первых, если вы не знаете, есть ли у ребенка аллергия на сосновые шишки или же, хотя вот на сосновые шишки аллергии практически не бывает. Но все-таки мало ли, может быть какая-то несовместимость, может быть какая-то непереносимость, обязательно нужно проверить, начиная с нескольких капелек. Можете так просто дать ребенку и запить водой, а можно в небольшом количестве теплой воды разболтать, это будет сладкая водичка, ребенок с удовольствием выпьет. И можно доводить за прием на пол чайной ложки, это детям до 5 лет, и на полную чайную ложку уже свыше 5 лет. 1, 2 или 3 раза в день. Это при простудных заболеваниях, при кашле, но можно и не доводить до простуды, а давать ребенку для профилактики, начиная с начала осени, чтобы ребенок не болел у вас весь сезон. У ребенка укрепится иммунитет, а этот мед способствует именно укреплению иммунитета, и, возможно, он у вас и не заболеет ни разу. Такое прекрасное средство для детей. На канале у меня есть видео о настойке из сосновых шишек, так уже у меня спрашивают, а где брать сосновые шишки? Интересный, конечно, вопрос. Естественно, их брать нужно с сосны, а сосну найти в лесу, подальше от города, подальше от полей, которые постоянно обрабатываются, чтобы эти шишки были максимально экологически чистые.
Будьте здоровы вы и ваши дети. До новых встреч!